Здравствуйте, с вами врач, психотерапевт и психолог Белик Сергей Григорьевич. Сегодня мы с вами поговорим на такую тему, как я хочу, чтобы меня понимали без слов. Данное ощущение, оно очень распространено. Из-за вот этого мышления, а мышление оно определяет реальность человека, очень много проблем возникает в жизни. По сути, получаются определенные психотравмы разной степени выраженности, которые и получаются вследствие того, что человек так мыслит. Что же за такое мышление? Почему человек думает, что его будут понимать? На самом деле это все базируется на одном понятии, на одном ощущении. Часто оно неосознанное, очень часто оно неосознанное. Это ощущение того, что в принципе я-то мир вижу так, я думаю так, я чувствую так. И я автоматически думаю, что все люди так же думают, так же чувствуют, так же видят. Недавно я работал с человеком, который из сферы искусства. Он говорит, я думал в детстве, что люди видят столько-то цветов, как и я. Оказывается, не все столько цветов видят. А я видел, я их говорил, а меня не понимали. Я закрывался в себе. Вот эти вещи, они настолько частые, только с возрастом, а возраст — это опыт, путь ошибок трудных, к сожалению, получая определенные ошибки, здесь меня не поняли, здесь меня не поняли, тут я промолчал, тут закрылся. Потихонечку идет понимание того, что не все видят мир, чувствуют, ощущают, как я, думают, как я. Это опасно таким моментом, как ожидание. И вот эти вот ожидания, они практически всегда не реализуются. А они основаны, эти ожидания, на том, что все люди думают, как я, чувствуют и так далее по контексту. Что такое нереализованное ожидание? Это всегда разрыв того, что я хочу, и того, что происходит. Это классическая схема психологического конфликта, в который попадает человек. Соответственно, если эта схема рабочая у человека, то этих конфликтов очень-очень много, разной степени травматизации именно для этого человека. Разные конфликты разной степени травматизации, они влияют на формирование психики человека. Соответственно, здесь возникают какие-то комплексы, зажатости, занижение своей самооценки и так далее. Можно перечислять очень долго. Но это все формируется на фундаменте того, что я думаю, что все также думают, видят и так далее. Очень серьезные ошибки жизненные, в которые попадали люди, с серьезными травматическими последствиями для всей дальнейшей жизни человека. Я с этим сталкивался, я с этим работал и работаю до сих пор. Они происходят именно на базе вот этой фундаментальной ошибки. Я очень боюсь показаться навязчивой, и поэтому даже когда мне больно, неважно, физически или морально, я молчу. Но проживаю это очень сильно внутри, и я прям представляю в своих лучших фантазиях перед сном, как кто-то подойдет и скажет: я чувствую, что ты не в порядке. Я буквально мечтаю о таком, чтобы какой-то принц прискакал, сказал: я все вижу, ты такая бедная, несчастная, сейчас я решу все твои проблемы. Но сама попросить об этом не могу. Эта ситуация действительно касается контекста нашей беседы, но она уже при ближайшем рассмотрении уже будет уходить в другую сторону чуть-чуть. Здесь я хочу, чтобы прискакал какой-то принц. Здесь я не решаю свои проблемы, я хочу, чтобы кто-то их решил. По факту это детская позиция. Ну нет, я решаю. Просто я хочу, чтобы люди вокруг видели, что я не всегда могу быть в порядке, что я не всегда тащу какие-то проблемы, да, я могу быть слабой. И даже близкий круг, хотя бы близкий круг пусть заметит. Но здесь сразу же несколько вопросов. Почему близкий круг не замечает? Действительно он ли близкий для вас? Соответственно, я тащу, а почему вы тащите? А почему вы не можете сказать то, что вы чувствуете? Видите, пошел каскад вопросов, с которыми нужно работать. Поэтому, да, здесь может быть в основе, что я думаю, что все видят, как я стараюсь, или какая я хорошая, еще что-то я делаю и так далее. Но я не вижу обратной связи. Ко мне никто не подходит, ко мне никто не говорит, а я думаю. То есть, видите, опять мы вышли в то, что это
ну, травмирующая ситуация, ожидание не совпадает с реальностью, классический конфликт психологический. Этого не происходит день, два, год. Соответственно, вот у меня в голове появляется принц, который придет, нежно накроет там одеяльцем, скажет: какая ты хорошая. И здесь, помимо вот этой схемы, о которой мы сказали, здесь, безусловно, детская модель поведения, которая упирается в механизмы психологической защиты, которые блокируют информацию, где вы уже не можете выйти на определенный анализ. Опять-таки, почему родственники, почему я и так далее, близкий круг. То есть вот этот весь анализ, он просто на этом этапе для вас закрыт. А если я молчу, чтобы не усугубить ситуацию? Вот, например, мы с моим бывшим молодым человеком были на грани. Я просто фактически там последние 3 месяца отношений просто смотрела в окно, молча ходила вокруг него, а он жил нормальной жизнью. Что-то говорил, что-то шутил. А я буквально оббивала пороги, чтобы он увидел, что у нас что-то не так. Чтобы он увидел, что мне страшно остаться без него. В итоге он просто увидел, что я какая-то не такая, и ушел. Ключевое то, что у вас с молодым человеком не было обратной связи. Живой, реальной обратной связи. Без обратной связи любая система, она обречена. Помимо этого, опять детская позиция. Я смотрела в окно, я не решала ситуацию. Что такое детская позиция? Ребенок не может никакую проблему решить. Он может от нее только убежать. Соответственно, взрослый человек ищет решение. Здесь не было решения. А может это пойти, грубо будет сказать, из детства, но просто я что сейчас вспомнила случай, что когда я в детстве заболевала, я старалась как можно тише себя вести, чтобы никого, не дай бог, не побеспокоить, и надеялась, что мама заметит, что я заболела, и вылечит меня. Вот здесь уже, видите, чем дальше в лес, тем больше дров. Соответственно, здесь уже разговор пойдет про маму. А чего вам такое говорила мама, что вы как ребенок стали себя вести тише, кашлять в подушку и так далее. То есть вопросы на самом деле к маме. Работа с родительскими паттернами, она очень сложна, потому что там очень серьезно идет блокировка информации, давится в подсознательный момент и так далее. И здесь тоже эту работу нельзя переводить именно в то, что родители там виноваты. Нет. Здесь задача именно найти, какие механизмы поведения сформировались под воздействием или бездействием родителей, которые вами до сих пор управляют. Почему вы также прячетесь в подушку, но только у вас это переходит: сажусь у окошка и роняли слезы на подоконник. То есть схема та же. Задача ее найти, почему она сформировалась, и выйти из-под управления этой схемой. По сути, вы не управляете своей жизнью. Вашей жизнью управляет определенная схема, когда-то где-то сформирована. Значит, это так и будет продолжаться в дальнейших сферах? Обязательно, во всех сферах это будет продолжаться. До тех пор, пока эти модели поведения вами не осознаны, не найдены причины, они будут управлять вами. Все, что мы достаем, осознаем, именно через понимание, через сознание, уже является материалом, с которым мы можем работать. То есть я просто в какой-то момент так научилась делать, потому что было безопасно? Не надо сводить все к безопасности. Хотя это такой достаточно серьезный ключевой момент, но в вашем конкретном случае здесь вопрос не в безопасности, а вопрос в том, чтобы получить эту любовь мамы. И вот здесь то же самое. Получить вот эту любовь своего молодого человека. Что мама ходила, жила своей жизнью, там, вы кашляли в подушечку, тихонечко помирали. Что молодой человек ходил там, шутил, смеялся, глядя, как вы смотрите в окношко. Настроение у него классное, любуется закатом. А вы там этот закат уже слезами весь полили, понимаете? Вот схема. А эти схемы, они, соответственно, формируются на базе модели поведения, которую вы практически не осознаете. А они лежат, соответственно, на определенных механизмах, сформированных когда-то. А это все умножается на модели психологического восприятия себя и окружающего. Я же формулирую, не кашляю громко, чтобы маму не беспокоить, чтобы она не нервничала. В окошко смотрю, чтобы не усугубить отношения, чтобы не сделать еще хуже. Я боюсь быть навязчивой. Это механизм защиты, чтобы не столкнуться с реальностью. Определенный механизм психологической защиты.
И по сути это лишь поверхностный слой, то, что вы называете. Как только мы снимаем этот поверхностный слой, вот здесь начинаются другие вопросы, другие психоэмоциональные реакции, другие ответы. И именно поэтому психотерапия – это не сахар, прям совсем не сахар, потому что приходится сталкиваться с такими моментами, о которых ты не хотел бы знать. Если вы до сих пор находитесь в такой позиции, что я хочу, чтобы меня понимали, поэтому молчу, думаю, что меня понимают, поэтому я молчу, не задаю каких-то вопросов, выходите из этой позиции, потому что это не так. Мы все разные. Именно такое отношение, оно приводит к очень серьезным, частым каким-то проблемам, что в свою очередь накладывает свой отпечаток на психику в виде психотравм и так далее. Все проблемы нужно решать, но для того, чтобы решить, нужно осознать, что эта проблема есть. С вами был врач, психотерапевт и психолог Белик Сергей Григорьевич.